Заболевания органов дыхания занимают первое место в структуре общей заболеваемости. Рак легких лидирует среди злокачественных новообразований у мужчин, а самым частым симптомом является кашель. На втором месте можно поставить одышку, затем боль в грудной клетке. Чаще всего это все-таки заболевания, которые ассоциированы с инфекционными агентами. То есть это острый ларингит, трахеит, бронхит, инфекционные заболевания нижних отделов дыхательных путей, таких как пневмония, в том числе вирусная. Современная пульмонология насчитывает свыше 50 причин кашля, среди которых кашель, связанный с заболеваниями сердца и сосудов, гастроэнтерологический, аллергический. Без помощи врача-пульмонолога невозможно выявить и устранить проблему. Для диагностики заболеваний органов дыхания мы используем рентгеновские методы исследования, как рентгенографию органов грудной клетки, так и компьютерную томографию. Ультразвуковой метод, он позволяет быстро оценить наличие жидкости в плевральных полостях. Спирометрия оценивает функцию внешнего дыхания. Исследование позволяет выявить нарушения со стороны дыхательных путей, помогает правильно поставить диагноз и назначить лечение. В рутинный осмотр входит пульсоксиметрия, которая показывает насыщение крови кислородом. Чаще всего снижение сатурации означает дыхательную недостаточность, когда насыщение крови кислородом составляет 95 и ниже. Это признак вовлечение паренхимы легких в патологический процесс, и, соответственно, это повод обследовать пациента. Кашель при заболеваниях сердца, так называемая сердечная астма, это признак, это проявление застойной сердечной недостаточности. Пульмонологи, как правило, при беседе с пациентом быстро понимают, что это не их кашель. Очень распространенные и опасные заболевания, которые пульмонологи оценивают как популяционно значимые: хроническая обструктивная болезнь легких, хобл и бронхиальная астма. Причина первой – курение или длительное воздействие других внешних факторов. Бронхиальная астма – инфекционно-аллергическое поражение бронхов с формированием периодических приступов одышки в результате сужения просвета бронхов. Хроническая обструктивная болезнь легких в настоящее время занимает второе место в структуре смертности во всем мире, уступая лишь заболеваниям сердечно-сосудистой системы, таким как ишемическая болезнь сердца и инсульт. Пациенты часто путают хобл с кашлем курильщика и долго не обращаются за медицинской помощью. Затягиваясь лечением, они наносят огромный вред своему здоровью. Бронхиальная астма диагностируется чаще, поскольку заболевание имеет яркие симптомы. Еще одна проблема, о которой часто говорят пульмонологи – ожирение. Тучные люди чаще испытывают одышку, сложнее переносят заболевания, и лечение этих больных осложняется. У некоторых людей, особенно предрасположенных к бронхиальной астме, либо имеющих уже бронхиальную астму, ожирение напрямую вызывает усугубление течения бронхиальной астмы за счет как раз тех самых биологически активных пептидов, которые выделяются адипоцитами, клетками жировой ткани. При первых же симптомах кашля и одышки надо обращаться к пульмонологу. Он поможет разобраться в природе кашля и направит к другим специалистам, если это потребуется. В Медик-Сити ведут прием врачи разных направлений. От слаженной коллективной работы зависят результаты, а иногда спасенные человеческие жизни.